Всем хай, с вами снова Ветка. И сегодня мы поиграем в игру Braid N. Я не помню там дальше название. Так, будем играть за взрослого с аптечкой. Вот снова я. Какая красотка, да. Так, бежим в автобус. Побежали в этот. Успеем. Да, успели. Ой, стой, автобус. Все, мы поехали. Все, мы телепортируемся. Если что, сори, то что если вы слышите музыку, просто у меня тут тусят сестра жестко. Надеюсь, вы меня слышите, а не только музыку. Если что, даже весело так будет. Игра такая, знаете, если такая немножечко грустненькая, страшненькая, и там музыка на фоне просто такая, типа, балембо. Я, кстати, сейчас в наушниках, потому что когда я записываю так там музыка будет громче, а так я хоть немного потише вам сделаю, чтобы вы не оглохли. Так, собираем денежки. Я не знаю, скоро я найду какое-нибудь приложение специально для съемок. Пока что я не смогу на компьютер снимать, потому что мне нужен микрофон, а у меня его нет. То есть, типа, я буду заказывать микрофон, когда мне придет моя карта. Да. А карта мне уже пришла, только ее надо будет забрать и сходить с мамой. О, печенька. Оп, Павло. Павло никогда не будет лишним. Так. Поднимаемся наверх. Тут что-то стенка немного в лестницу вышла. Кто-то нашел ключ. Так, в какой комнате мы будем жить? Давайте будем жить... Ага, понятно, мы здесь уже жить не будем. Так. А зеленый тоже никто не будет жить. Тогда в какой мне комнате жить? Адепты Шау. Вот кто шарит за Геншин? Скажите мне. Вы заценили новых персонажей, которые там вот вышли? Вот у меня аккаунт с 29 рангом. И я заценил новых персов. Там очень классные. Вот какой вам персонаж нравится? Вот мне нравится, например, много персонажей. Например, как Хутау, Клит, Джун Ли. Главный персонаж Люмин и Итер. У меня есть аккаунт с Люмин и с Итером. То есть, типа, один аккаунт, где есть Люмин, главный персонаж, где Итер один главный персонаж. Потому что, ну, они такие классные просто. Поэтому я захотела их обоих. Так, иди. Да будет стрелять режим, не беспокоить. Так, ну вроде мы все посмотрели. Везде, где может быть еда. А, не все. А, блин, все, потемнело. Займи место за столом. Скоро будет ужин. Я не хочу кусать. Я еще хочу комнату посмотреть, чтобы еду себе найти. Господи, хоть бы не атаковали синюю комнату. О, буду жить в зеленой. Тут девочка такая крутышка и пошла полечила другую девочку. Кто-то за дверью. Ну, кто-то, да. Мисс Роблокс, я открываю дверь. Вау, пицца. Это доставщик пиццы. Я открыла дверь, кстати. Да-да, я крутышка. Надеюсь, что звук записывается, потому что это будет пипец, если он не записывается. Ну-ка, какой мне кусочек попадется? Ясненько. Ладно, сожжем его сразу. Так, не идеально, бейб. Опа, что-то свет мигает. Что у нас с электричеством проблемы?
Блин. Странно, почему работает телевизор, если выключили свет. Где логика? 15 минут до новостей. О! Ай! Все, я не буду трогать тебя. Седу к мальчикам. Давайте, скип. Мы это все видели же. Emerge Broadcast. Типа, наверное, срочные новости. The Page Hensbagen Wildes on the Loss. В городе появилась новая банда преступников. Villes Destorgin Roblox Games. Они воруют Roblox игры. Exmerly Danger Kept Doors. У них есть главный. Закрываются двери и окна. Их лидер Скари Ларри. Ну, круто. Так, идем спать. Мы и так много пережили, давайте спать. Все, я легла спать, я сплю. I'm Pussy Girl. Ой. Надеюсь, вы все еще меня слышите. За мне только совсем наушники выдернулись. Я надеюсь, что я скоро накоплю на микрофон и буду уже стримить на компьютере. Мы будем играть с вами во что-нибудь на компе. Да. Только мне нужно 50 подписчиков набрать для началки. Повезло, к нам не зашли. Не повезло другим. А я влюбилась, как дура, в Пирожкова Артура. Я влюбилась, как дура. Сейчас будем запинт с розовым атаковали. Все целы. Но если все целы, то зачем нам это сообщать? Если все целы. Никто же не умер, ну все хорошо. Так, надо сначала защитить свою комнату. Сначала надо защищать свою комнату. Так, я пошла вниз. Внизу надо все защитить обязательно. А здесь окна что? Они как будто такие тупые, не пойдут на кухню. Тут как раз еда. Они прям сюда и пойдут, потому что еда это самое ценное в жизни. Он не согласен просто. Буш. Что с тобой? А здесь тоже. Они тоже в зал не зайдут, они ж тупые, да, у нас. Что люди недооценивают преступников. Вообще ни капельки. Я в шоке вообще, в шоке вполнейшем. А и так, ну они что, сюда не зайдут, типа? Типа они такие, ой, блин, ой. Ксюша, мама сказала, мусор вынести. Сейчас иди, там слишком много, она готовить не может. Да это... Ты только начала. И поиграешь. Иди мусор вынеси быстрее. У меня прямой эфир, Вера. Ксюша, иди мусор вынеси. Я не могу. Ксюша, мусор вынеси. Ну, вроде мы все защитили. Самое главное, что мы защитили свою комнату. Вот это прям самое главное. Окна просто насмерть заделали. Всякий случай еще подработаем. Все. Я прям уверена, что к нам больше не зайдут. Надо же, на всякий случай, вдруг кто. Вдруг они через 100 лет пойдут, кто знает. Кто знает этих вообще преступников, боже. Я вот честно их не знаю. Поэтому кто знает, что у них на уме.
Да, мисс Роблокс сделал больше для защиты дома. Да, конечно. Я ж прям элита. Жестко. Ого, уже стемнело. Офигеть, мы не поняли. Осталось еще 3 куска пиццы. Интересно, кому достанется пицца? Надеюсь, мне. О, меня полечили, спасибо. У меня тоже аптечка есть, я потом тоже кого-нибудь получу. Тут какая-то чили. Просто так, я так и знала, что мне пицца не достанется. А что это за рецептики? Так. Откуда этот цвет? Мне пофиг, я иду спать. Я хочу спать. Надеюсь, сейчас не нападут на нашу комнату. Они снаружи. Ну и что, блин? А я внутри. Мы спим. Надеюсь, сейчас на нас не нападут. В зеленой комнате сегодня везет жестко. Да, синяя и розовая комната сегодня жестко пострадают. Где ножи? Где мусор унести? Вика! Давай мусор. Сразу спрячемся. Сейчас перевернешь все, хотя бы в подъезде одна бумажка. Не полезно. Так, все, мы спрятались. Они приближаются. Кто они, если там только он один? Извините за звук разный просто подряд. Ну, блин, я не виновата, то что я живу в многодетной семье и 4 детей. Детяин. Понимаете, это тяжело жить в семье, где 4 ребенков. Детян, короче. То есть, типа, в моей семье, как я рассказывала, или не рассказывала, я не помню уже. У меня в семье я, мои 2 младших брата и моя старшая сестра. Он ушел наверх. Крутой чел, молодец. Беги в подвал.
Я вот недавно такую шутку придумала, типа дети в подвале. Когда играла в эту игру. Типа дети в подвале. А кто-то дверь закрыть не хочет, не? Ладно, так. Надо взять себе оружку. А то сейчас они придут, будут нападать. А я чё? А я ничего. Мне надо как-то защититься. О, яблоко. Гаечный ключ. Вы оставили дверь открытой. Будет намного труднее. Делись оружием, тебе нужно только одно. Ой. Мы же сегодня будем шашлыки жарить. Они пытаются ломиться. Защищай подвал. Защищайте детей в подвале. О, деньги. Не поверь, кого там надо защищать. Я вижу деньги. Да, я халтур. Не буду я тут. Я буду бороться только за свою жизнь, не за чью-то. Ай. Сегодня мы с тобой за... Там жестко, там у них жесткие махичи. Ладно, пока у них там жесткие махичи, я... Враг уронил замок. Звонок мне показалось. Так, ищем код. Что у меня аж в глазах потемнело. А, это так по сюжету. Опа, я уснула. Да, мне повезло. Ой, иди в комнату. Так, ищем код. Сегодня я с тобой, завтра я дома. Интересно, где этот долбанный код? Что, мне почитать хочешь? Почему? Ставишь на мою. Потому что все дома сегодня, а у меня кровать выходит прям так, чтобы все видно, а тут ничего не видно будет. Так вот смотри, что там этот горел. Тихо. Чё? Что за помытая посуда стоит? Я эту не мыл. Сегодня. Сегодня ты вообще ничего не мыл. Это вот посуда я достаю, и в такую посуду должна накладывать. Не ори. Так. Выйди за дверь. Ой, а что, все уже ушли? Весь район разрушен. Я, наверное, куплю тарелку, если мне хватит денег. Бери только один жадный нуб. Сами вы жадные нубы, а? И передаем кому-нибудь пирожок. Аккуратненько через лед. Ай! Ну, конечно, кому же надо было упасть. Конечно, мне. Хоть бы там все не скупили. Так у меня вот 50 рублей. Не хватает. Вова, я тебя ударю сейчас. Ладно, бежим обратно.
Так, короче, еды у нас достаточно. Становится темно. Иди домой, пока мы не закрыли дверь. Ну, я дома. Угадай, где я? Я дома. Ох, май гад. Что, мы сейчас обратно в подвал? Я в подвал. Всем пока. А что тут стол стоит? Ну, давай телефон я пока этот найду. Если у меня Если сейчас я сначала посмотрю в этом, в настройках. Да убери это дед, что ли? Смогу ли я к тебе подключиться? Так, Вова. Потому что если ты не сможешь Так. пока обновить телефон. Да. Ты что делаешь? Да я не буду с тобой сейчас играть. Да не орите. Так. Я куку бандои. Я куку тамбуи. Я куку куи. Я. Иди, маме, там что Юля написала. Доставщик пиццы. Иди к маме. Ой, это не доставщик пиццы. О, нет. Я не вставляла себе в импланты все силы. И ну хоть пиццу принесли, круто. Нашли подходящую музыку. Что ты каши мало ел, да? Ой. Это я, видно, мало ела. Жестко забили чела. Хорошая работа. Время сна. Я влюбилась в Ярика. Я хочу маму с Яриком познакомить. Как думаешь, мама поймет? Все, спим. Хочу маму с Яриком познакомить. Это мы паемся. Мы, короче, вчера начали встречаться. Блин, Ярик, он очень красивый. У меня даже фотка есть. Это если, типа, включат мне Крида. Так, ждем утра, чтобы сбежать из дома. Опа, все стемнело. Ну, конечно. Ну, кому же еще надо было вам прийти? Конечно, знам. Пошел отсюда, урод тупой. Баклан ты. Ненавижу тебя, я твою маму, твоего папу и твоего дедушку. Короче, всех. Я могу сейчас спать. Что ты мне тут указываешь? Открывайте. Все целы в синей комнате. Те, кто были атакованы. Pink West Attack Last Night. Все целы. Ну, короче, Розбуком тоже ночью атаковали. Сработала сигнализация. Выгляни на улицу, осторожно.
Как мы выглядим, если у нас тут... Дед магазин ограбил. Дед, ты чё? Страшный Ларри идет сюда. Нужно бежать сейчас. Найди люк. Я уверен, что там безопасно. Да, конечно, там вообще жестко мега безопасно. Там вообще безопасность. Ой, дяде Пете это не нужно. Дай ему вещи в правильном порядке. Пусть дядя Петя идет в попу. Ох, чувствую я здесь, что небезопасно. Ага, паркурчик. Канализация затоплена. И что нам делать? Куда нам? Сколько нас осталось? Вон еще один бежит, вон еще один бежит. Вот 6, что ли, да? Раз. А, не. Их 6, нас много. Так, чел, не стой сзади меня. Ой. Ну, нас осталось вполне хорошее количество. Выживем, справимся, махнемся. Ух ты! Паркур. Самое главное, чтобы никто не упал, потому что, как я помню, если кто-то упадет, то он начнет тонуть. Типа, его надо будет спасти. Вот как я показала на своем примере. Может, мне кто-нибудь поможет? Не. Ну ладно. Помогите, мы тонем. Да, вот так, ну вот такой прекрасной ноте мы все же таки закончим нашу игру. Всем спасибо за внимание и всем пока-пока.